Что, работал? А? Работал? Магазин работал? Представляете, у нас сегодня отключили воду. Впервые такое вообще за столько лет, сколько мы здесь живем. Нас, конечно, предупредили, на подъезде написали. Но мы прочитали и забыли благополучно. Ну, забыли, просто я не думал, что ночью отключают. Давно уж такого не было, что ночью вырубали. Думали, что только днем, а оказывается сегодня с вечера наступило 8 часов вечера и воду отключили, а у нас ни воды, ни помыться, ни в чайнике. В общем, время 9, Денис пошел за водой. Хорошо, что хоть магазин работает допоздна, а то бы остались без воды. Всем привет! Сегодня у меня генеральная уборка, а свою генеральную уборку я, как правило, начинаю со смены постельного белья. Вот одним глазом можете глянуть на расцветку постельного белья. Это белье, которое последний раз пришло мне с Василька. Я его показала, но как оно смотрится на деле, так и не показывала, поэтому можете сейчас глянуть. Если кому-то понравится, все ссылки, наверное, оставлю под этим видео. Под последним видео с распаковки Василька я не стала оставлять ссылки конкретно на каждую вещь, так как многие люди пишут, что ой, надоел Василек, поэтому я думаю, оставила ссылку на сайт, думаю, кому надо, найдут. Но очень много было вопросов по детским вещам и просили оставить конкретные ссылки, поэтому я этот вопрос помню, поэтому оставлю под этим видео. В уборке вспомнила о том, что у нас на носу весна и нужно доставать весенние вещи, поэтому пока не заправила постель, я нырнула под кровать, там у нас хранятся многие вещи, в том числе осенне-весенний. Достала две свои куртки, надо их освежить, я, конечно же, их стирала осенью, но все равно пока они лежат полгода, они какие-то, на мой взгляд, не свежие. Я люблю, когда вещи пахнут вкусно кондиционером, поэтому буду перестирывать их еще раз. Все эти вещи сразу же несу в стирку. Не люблю, когда у меня полная корзина нестиранного постельного белья, поэтому стараюсь сразу загружать машинку по мере накопления вещей. Добрались у меня наконец-то руки до вот этих тряпочек, которые мне пришли тоже в посылке. Я, если честно, такие никогда не покупала. Они у нас, естественно, есть, я знаю, но мне казалось, что они плохо вытирают почему-то, не знаю. По-моему, что-то подобное я уже брала, и мне не понравилось. У меня таких две упаковки. Кстати, вот эти тоже мне пришли в посылке салфетки. Они просто обалденные. Они не похожи на обыкновенные салфетки, не похожи на бумажные, они похожи на тряпочные. Они практически не рвутся, а рвутся они как тряпочка. Прям практически как тряпка. Вот, намочила эту тряпку и решила пройтись вот здесь. Давно здесь не убиралась. Уже накопилось много, вот видите, крошек всяких разных. И на мое удивление, тряпка оказывается просто супер. Она, когда намокла, стала такая податливая, очень мягкая. И сейчас я вот здесь вот все буду протирать. Все уберу. Можно вытащить и помыть, конечно, она вытаскивается. Что-то не хочется мне вытаскивать. Просто протру, она не сильно грязная. Вот эти вот вещи у нас уже не оттираются. Кошкины волосы. Это вот уже жир, его только каким-то средством отмывать, если отмоется. Я помню, пробовала, у меня даже средством оно не отмылось. Попробовать сейчас, что ли. Плавно перетекает моя уборка на кухню. Вообще хотела ответить вам на вопрос. У меня сейчас появляется много зрителей новых, и все спрашивают про наш город, о том, где мы живем, как мы живем, какие у нас зарплаты и так далее. У нас городок небольшой, это город Белебей, Республики Башкортостан. У нас всего лишь два градообразующих предприятия больших. Это завод «Автонормаль», где, кстати, и работает моя мама. Очень тоже часто спрашивают. Мама работает дефектоскопистом в цеху.
Дефектоскопист — это человек, который проверяет детали на брак. Эти детали отправляются на завод АвтоВАЗ, ну, используются для создания автомобилей АвтоВАЗ. В общем, вот так. Полгорода точно работает на этом заводе. И второе предприятие — это маслозавод, мы его так зовем. Хотя там, конечно, производится не только масло, и сыр, и вся молочная продукция. Вы уже частично с ней знакомы, я вам постоянно показываю. Вот это два больших предприятия, которые известны за пределами нашего города. И там работает большая часть населения. Зарплаты у нас, конечно, небольшие. Ну, для женщин, я не знаю, 12-15, наверное, это предел. И для мужчины от 25, я думаю, до 30. Давно у нас отключали воду практически на 2 суток, и потом вода пошла очень грязная и ржавая. Эта вода держалась вот в этих рельефных вставках, которые у нас по дну всей ванной, и вот эта ржавая вода испортила мне все дно ванной, оно покрылось, оно стало просто грязное от этой ржавой воды. И теперь оно очень тяжело оттирается. Для того, чтобы отмыть ванну, я взяла средство с хлором. Оно, конечно, немного термоядерное, запах хлора присутствует, но оттирает хорошо. Для унитазов и для ванн подходит, даже для акриловых ванн. Средство у меня немножко поработало, потом я все это благополучно смыла, но пятна так и остались. Видите, пятна так и остались, вот от них видно, коричневые. Вот. Сейчас буду использовать Sealit Bank. Он против налета. Обычно такие пятна он удаляет. Даже хлорка не справилась. Вот пятно прям видно. Вот с этим плоха вот эта ванна. С этими всякими рельефами. То, что туда там скапливается вода. Вода у нас жесткая. И постоянно мы боремся с налетом и грязью. Я тут свои запасы вытащила, то, что нам прислали шоколадки. Обнаружилось, что уже больше половины нету. Посмотрите в эти честные глаза. Чего ты врешь? Теперь сидит, спрашивает у меня, что можно съесть. Я вот ему мишку разрешила. Вкусно? Вкусный мишка? Да, очень. Линд. Тедди. Он просил у меня Дед Мороза. Вот этого. А ты что просишь? На конфетку. Яичко будешь? Вот такой. Такое еще яичко есть. Тоже от Линд. Вот такие можно на Пасху. Классные. В общем, ополовинил мне уже полпакетика сладостей. Но мне не жалко, пусть кушает. Главное, чтобы много не ел. А он ест... Ох ты, ох ты! Кто тут вор? Может, ты у нас воруешь, да? Еще та воровайка. Вот так и пропадают конфеты. Собираю вот здесь кофе, прошу Денису, буду скрабироваться. И спрашивали у меня про микроволновку. Ребята, я вам говорила, что у нас когда-то была огромная микроволновка с разными функциями, и мы ей совершенно не пользовались. И когда она у нас сломалась, мы приняли для себя решение купить самую дешевую микроволновку. Вот Горение она называется. Она по сравнению с другими микроволновками не сильно большая. У нее вот этот вот
как я не знаю, как это назвать. В общем, вход у нее маленький. Если кто-то привык к большим, вот они обычно побольше бывают, может, вам и неудобно будет. Но мы здесь ничего особого такого не делаем, только греем. А когда греем, то греем обычно на плоской тарелке, поэтому нам не важно было вот этот объем. Она самая обыкновенная, самая простая. Здесь у меня, кстати, я пыталась погреть молоко, и оно у меня убежало. Видите, что? Сейчас я ее тоже буду мыть. Опять у нас лампочка перегорела. Эти горят. А это перегорело. Здесь, походу, что-то с током не то. Не дуйте? Дует? Откуда? Не дует? Нет. Ты думаешь, оттуда может дуть? Иди руку поднеси. Да, реально дует. Конечно, сюда. Ну вот, а мы думаем, откуда у нас дует. Нет, я же сказал, вон там дырка, которую я хотел заделать, она так осталась. С Алиэкспресс пришел вакууматор сломанный, он не вакуумировал. Я не знаю, что он сделал, но он вроде как начал вакуумировать. Что, еще раз покатать? А что ты сделал? Эти обратно дырки запаял. Мы их даже сверлили. Да, там еще компрессор, здесь один компрессор, здесь по идее можно еще один установить компрессор. А почему он сейчас тогда втягивает? Мы тогда, походу, вот так пакет ложили, что ли, вот так. Пакет надо вот отсюда ложить. Вот видишь. И не надо было даже разбирать. Но все равно разобрал, посмотрел. Мы просто неправильно сложили пакет. Ну, вроде так же. Ну, скорее всего. Что, еще раз попробовать? Один раз. Или большой пакет попробовать один. Маленький, ну, понятно. Так надо какой-то продукт попробовать. Сначала он запаивает мешок, а потом только вакуумирует. Так. И рыбу. Взяли, разломали, еще и написали, что он не работает, а на самом деле мы просто пакеты неправильно ложили. Закрой. Сам поход не выключится, выключать надо. Так ты говоришь, сделал, ты ничего и не сделал. Все, что, тогда не трогай, не трогай. О, завакуумированный огурец. Это Дениса как вечер, как ночь, так тянет на выпечку. Как заставить мужа печь пирожки? Купите миксер. Нет, правда, с появлением миксера Денис стал печь. А зачем тебе столько муки? А это ты как булочки, такое же тесто? Нет, как на пиццу, другое тесто. Так, 260 грамм муки, 5 грамм дрожжей. Сколько молока? 180 миллилитров. 180 миллилитров молока. И ложка Теплого. Столовая сливочного масла. Столовая ложка сливочного масла. А соль, перец надо? Ой, соль. Щепотка соли и чайная ложка сахара. Чайная ложка сахара. Вот пирожки, которые у Дениса вчера получились. Вчера они уже поздно, в 10 часов. Я не пробовала. Ну, в духовке делали. Так очень прилично выглядит. Возьму сегодня с собой на завтрак, на работу. Сейчас, короче, он будет добавлять, я вам покажу. Вот пока оно греется, сейчас закипит. Так, ладно. Баламутка, да? А мы яичницу будем жарить. Я так хочу жареные яйца. Сегодня мечтала весь день яйца поесть. Ага.
Ой, надубали. Не трогай. Или крышкой закрой. Ничего не надо. В общем, свекру выписали. Вроде бы все нормально. Михаил позвонил, когда думал, поговорю, пока будет ехать, а он уехал уже в такси. Я помидорки ем. Соленые помидорки. Походу, ты наешь помидоров и не Такие будешь вкусные. яиц. Нет, яйца я буду. Ой, блин, белую футболку себе запачкала. Просто не перевожу на себя камеру, потому что опять волосы мои все в таком же состоянии. Ничего не улучшилось. Они пушатся также, и они также зеленоватого оттенка. Не знаю, что делать. Наверное, придется краситься в более темный, чтобы выглядеть прилично. Еще у меня брови уже в не лучшем состоянии. По идее, надо брови тоже делать. Перманентный татуаж. И губы. Ну, хотя бы брови. Губы пока, наверное, не буду делать. Тебе жиденькие? Нет, не сильно. Можно, если, чтобы только... Ну-ка, покажи мне какие. Ну, пойдет. Ну, в принципе, уже нормально, да. По поводу перманентного татуажа тоже спрашивали. Если вы хотите перманентный татуаж бровей, то ищите хорошего мастера обязательно. Потому что вот первый раз я сделала, мне сделали неудачно. Во-первых, они были некрасивой формы. Во-вторых, слишком выделялись. Ну, черные какие-то были. В общем, некрасиво было. И потом они, когда начали сходить, у меня вылез какой-то коричневый оттенок. И вот это вот сейчас мастер, к которой я хожу, она кое-как взялась переделывать, потому что она говорит, я вообще чужие работы не переделываю. Слава богу, что она меня взяла и удалось перекрыть этот плохой оттенок. В общем, сейчас уже я к ней хожу постоянно, и ну, меня все устраивает. Более-менее они выглядят натурально хотя бы. И губы то же самое. Садись, Да. натуральная. Она делает... Она делает так, что ну, не особо видно этот перманентный макияж. Обычно все спрашивают, а у тебя что, макияж? Ну, как-то так. Вот, не знаю. Конечно, есть кто и лучше делает, но у нас в городе особо не разгуляешься. Из того, что есть, вот моя мастер самая лучшая. Все ищется готово. Молоко начало кипеть. Чуть-чуть. Сейчас посмотрим, если нет, так еще добавлю. Да, посмотрите, как свернется. Если свернется нормально, значит можно больше не добавлять. О, у нас же эти есть. Какие-то десерты. Надо их тоже делать, да? И вот оно пока кипит, вот так вот смотрит. Кипит, оно нет, маловато. Оно сразу сворачивало, да? Маловато. Мало. Ну вот, мало. Еще добавляем. Чуть-чуть. Много только не добавлять, это будет кисло. Вот теперь точно видно, как сыворотка отделилась. Бери вот эту пенку. Я вот. еще сторонку беру. И все, и выключаем. Вот, прям видно, как сыворотка отделилась от этого молочного белка. И вот этот белок молочный, его под пресс. Можете добавить туда соль, какие-нибудь специи любые. Я там добавляю потом. Куда? Ну не сюда, я имею в виду, в этот комочек. Все? Все, да. Сносите потихонечку. Вспомнила вот про этот крем. Это же крем, да? Я не знаю. Вот это вот. Не знаю. Крем написано. Парадис крем. Можно просто в этой марлю, наверное. В марлю, да. Можно целый комок просто повесить в марлю и подвесить. И пусть сама жидкость стекает. А вроде потом его можно. Солят вроде бы даже это. Потом вроде бы раствор оставляют или как-то. Я не знаю, я соль сейчас.
Мне кажется, сюда добавить. Ну я сейчас пока горячий, перемешать. да, Да? перемешаю. Только много не добавлять, сильно соленый будет. Привет, котенок. Ты тоже сыр делаешь? Я ей молочко дала гретое, когда на сыр грели. Она так с удовольствием его полакала. А холодное не пьет. Да, котенок? Котенок. Дай лапку. Дай лапку. Ты мой хороший, какая морда у него. Ну ты морда маленькая. Вот готовый вариант, уже добавили зелень и соль. По вкусу. Соль. Вот так Перемешали, вот. ложку уплотнил. В контейнере ложечкой уплотнил. Все, до завтра будет стоять. Потом тут кусок сыра, он прям выпадает из формы и получается. Конечно, ставим, если дольше держать. И получается что-то наподобие, как он называется, сыр? Ну, молодой сыр, наверное, адыгейский. Типа. Адыгейский, да, похож на адыгейский сыр. Вкусно. Кто тут лежит? Кто тут лежит такой деловой? У кого лапа свисает? А? А? Котенок? Хорошо тебе здесь? Ой, котенок деловой. Ой, деловой. Привет. Привет всем скажи. Стирал свои вещи, в которых ходит на работе спецовочный. Каждую неделю приносит, стирает. Вот такой у нас муж. Чистоплюй. Чистоплотный. Вонять будешь, если не будешь чистить. Бомжар. Ну, в цеху, да, конечно. Один глаз, один рог, но не носорог. Угадайте, кто это? Это Стеша из угла выглядывает. Котенок, котенок. Кто там?